Привет, ребята, меня зовут Аяс. И сегодня, как вы поняли, я начинающий блогер. И что? Сегодня я планирую вам просто показать свой аккаунт. Также сыграть 2 боя, или 3. И, кстати, ролики пока будут выходить без монтажа, потому что я не умею монтировать в CapCut. И также ролики будут увеличиваться по времени. Поэтому, вот, смотрите, сейчас я вам покажу мой аккаунт. Вот тут был, Джесси, в принципе, Стум. 4 сила, да, я его недавно получил, и что? Так, дальше тут Биби 6, Пэм 4, Девы 4 тоже. Ладно, давайте пока сыграем 2-3 боя где-то, а потом уже, не знаю, что делать, ладно. Либо мы будем играть 4 боя. Кстати, вы заметили, какое красивое обновление вышло в Brawl Stars? Так, кто-то, я не заметил, Джеки, Барли и Джесси. К Джеки можно, точнее, нельзя подобраться, но все равно мы ее будем убивать издалека. Все, Джеки, точнее, I4 побежден. Так, а сейчас будет Барли. На. Все. Все, погнали последний раунд. За мной, кстати, кто-то наблюдает. Я не понимаю, кто, но почему-то, когда за мной кто-то наблюдает, то я всегда проигрываю. Но здесь я не должен, по идее, проиграть. Так, давай. Тихо, ты где ты? Ждем, пока все. Пчелки мои, защищайте меня. Я спрятался, ты меня не найдешь, да как ты меня смог победить? Слышь, ты, чел, не наблюдай за мной, прошу тебя. Где это Джесси? Я Шелли. Иди отсюда. Я спрятался. Ты меня не найдешь. На. Все, легко. Ладно. Плюс 200. А кого я прокачал до 15 ранга, не понимаю. Кого я прокачал до 15 ранга? Шелли у меня 19. Кстати, у меня может быть Нита. Да, у меня Нита уже на 15 ранге. Да, Нита у меня на 15 ранге, поэтому я получил. Так, ладно. Поехали дальше. Обновление реально красивое. Эль Примо, Динамайк и Джеки. К Эль Примо нужно относиться осторожно. Потому что если мы подойдем близко к Эль Примо, то мы можем умереть. Просто-напросто. И все. На. Все. Даже к Динамайку можно подобраться, в принципе, вблизь. Джеки, я уже говорил, нужно так же, как и Эль Примо. На. Все. Что-то... у него ник какой-то на татарском. И ладно. Блин, ладно. Погнали. Так, ребята, у меня скоро закончится запись, поэтому давайте. Спасибо за просмотр и пока, наверное, сейчас. Ладно, все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.